парни. Вот я опять заполз в гараж. Не потому, что я сейчас сломался. Как вы уже поняли по названию, свист ремня. Он бесит для всех. И кто сидит за рулем, и кто проходит мимо, слышит. Такой писк нудный. Сейчас попробуем от него избавиться. Сейчас покажу, как все это делается. Я еще не снимал, конечно, его. Я представляю вообще, почему он появляется. Появляется он потому, что, я думаю, между ремнем и штивом генератора, ну или генератора, инклинвала, там неважно, может за всяких, во всех местах быть, попадает грязь. Канавки же такие рифленые, попадает грязь, песок, всякая хрень. Накладывается, прижимается, получается, накатывается грязь эта. Ремень приподнимает, плотность прилегания уменьшается, и ремень начинает просвистывать, быстрее крутиться по дюралевому штифу, для металлическому, и из-за этого получается скрип, писк вот этот. Я пробую сейчас избавиться от этого. Сейчас крутил. Так, что у нас тут получается? Печурка топится, тут все удобно, комфортно. Так, как его снимать? Чтобы снять генератор, ремень, вот он, вы увидите, надо снять ремень, блядь, гидроусилителя с кондером. Видите? Вон он, идет за ним. Сначала идет гидрач с кондером, потом ремень генератора за ним. Проходит вот через скип, через помпу и пошел туда дальше. Теперь... Что-то, блядь, пришел тоже. Не, в люк. Так, теперь как ослабить? Ну, генератор, сейчас до него доберемся. Я сначала начинал ослаблять гидрач. Ослабляется гидрач вот так вот, сейчас покажу. Я, блядь, подкрутил тут все подряд, нахуй, ни хера не шло. Откручиваем, получается, этот болт натяжной, натяжки именно. Потом ослабляем крепление. У него идет крепление вот здесь вверху. Как показать-то? Ну, как-то так. Так, проводки. О, вот так хорошо. Вот одно ухо крепления. И вот второе ухо крепления. Я, блядь, его сразу не увидел. Открутил одним болтом. Снизу там вторые, блядь, еще. Одно ухо крепления, откручиваем вот этот болт. Ну, откручиваем, ослабляем его. И ослабляем болт. Вот этого уха, он идет со стороны шкива. Вот отсюда. Я вам не смогу показать сейчас его. Вы пальцем сможете нащупать. Изнутри вот здесь раз ослабляется. И это пока не все. Еще есть болт снизу, который фиксирует натяжку. Болт натягиваешь, гидрач, и сбоку идет болт фиксатора. Он идет так же, как вот этот, с этой стороны, со стороны скиф, только вот здесь внизу. Может даже вот отсюда будет видно. Ну-ка. Ага, вот он. Вот. Блестященький, видите? Да, под шкифом внутри. Снизу. Вот, это он. Есть. И его ослабляете. И гидрач все спокойно пойдет. Будет ходить. Да что ты? Так. Вот. Все, гидрач сейчас ходит. Слава богу. Минут 30 я с ним ебался. Теперь генератор. Ну, генератор попроще. У меня уже было дело с ним. Пытался снимать его. Этот свист был, я думал, что свистит подшипник. Потом его бросил, не смог его даже снять. Да, тут доступность вещей вообще оставляет желать лучшего. На этом двигателе вроде ничего, но ничего. Короче, вот болт натяжки. Ослабляем болт, ослабляем крепление боковое, фиксатор полностью. И надо ослабить еще снизу шпонка, которая проходит, длинная шпонка стоит, генератор на что крепится, на чем он ходит, так вот получается. Он заходит с этой стороны и идет, вон там выходит он. Ослаблять вам придется вон ту гайку дальнюю, вон с той стороны. Так как здесь, в этом болту, длинная шпилька, здесь стоит квадрат. Приличный квадрат. Он не дает прокручиванию. Зафиксируется. А затягивается он только гайкой. Я, конечно, не знаю, но попробую вам показать эту гайку, блин. До нее добраться тоже тяжело, через пустым коллектором пришлось засовывать. Трещотку. Без трещотки, кстати, вы его не открутите. Это вообще жопа. Так. Где он, блин? Я уже не вижу его даже сам. Ой, блин, вряд ли я вам покажу его. Как он, блин?
короче, ни хера я его не смогу показать, сейчас я сам его не вижу. Ну, короче, суть такая. И снимаем, все. Его откручиваем, и генератор начинает ходить спокойно. Вот я уже ослабил, короче, генератор, ремень. Все попробуем его снять. Ремешки эти наши. Да, тут проблемно будет, надо как-то его, блядь, что ли, расклинивать или что. Ведь, ребят, одной рукой вообще, короче, как инвалид. Сейчас я отключусь и сниму его, и посмотрим, что дальше будет делать. Увидим их внешний вид, раз ремня, может их, блядь, менять пора уже. Они в грязи совсем делают. Все, снимаем. Короче, снял ремни. И вот что я там увидел. Блеск-то видите? Вот он, ага. Вот. Вот это, за этой херни, вероятнее всего, у меня идет свет. Вот он блестит, блядь, весь. Это кусочки, то ли не песок, блядь, вообще на стекло похоже. А может даже и песок. Песок же при нагреве в стекло превращается. Нужно так нагрелся, что стекло расплавилось. Хотя бы ремень не сгорел бы, наверное. Вот вообще грязи, блядь. Вот. Это ремень генератора. Но на ГРМе еще больше, видали? Та же самая песня. Вообще по жесткой. Ё-моё, блядь. Сейчас мы все это зубной щеточкой прочистим. Хорошенечко, да. И, ну и здесь на шкивах тоже, кстати, маленько грязи есть. Она не так прилипает к металлу, получается, что чем к резине, к ремню. Но все равно тут грязинка есть. Тут тоже шкивы все почищу сейчас в кругах. И будем собирать обратно. Ну, поперли. Ну вот, все почистил, закончил вроде. Почистил шкивы тут. Ну, тут сильно грязь не было, так легенькая прям грязь. Щеточка она спокойно сухая. Почистил ремни. О, видите дырки? В яме какие. Здесь, короче, оказался у меня уголь. Вот так. Вот они, две точки. Вот они, видите? Он вдавился прям в ремень, блин. Я его сначала щеточкой, какой там нахуй щеточкой, блин. Брал отвертку, выцарапывал отверткой, выцарапывал ножом, выколупывал. Вот что я там нашел, блин. Вот они камушки, блин. Прям вдавились в ремень. Так, для наглядности. Вот камушки, а вот сами канавки ремня. Фокус херовый. Ну, короче, полностью во всю ширину. И прям одна дырка там такая большая. Короче, ремень тоже потрепал, не херово. И сам по себе он тоже уже где-то с трещинками даже и был у меня. А вот они трещинки пошли уже. Ну, короче, надо сейчас, дай бог, Диму доездию. Надо будет менять оба. А может даже не зиму. Как будет возможность, я сразу закажу их, поменяю. Рисковать не будем. Ну вот такую херню я там надыбал. И очень, кстати, много. Ножом колупал прямо полный. Ну ладно, я думаю, поможет. Сейчас ставим все обратно. Натягиваем. Пробуем заводить. Как поставлю. Все увидим. Ставим. Так, ну вот все, ремешки поставил. Натянул все. Собрал. Как натягивать? Ну, натяжка. Берете ремень, натягиваете, поворачиваете его на 90 градусов. Нашим поворачивался на 90 градусов, вот такой, не больше. Это считается правильным натяжением ремня. Один и генератор. Кстати, после почистки я пытался его прокрутить по шкиву, он не идет, падла. Сцепление очень хорошее стало. Со шкивом. Так, ну что, давайте попробуем завести, я еще не заводил. Что тут получится.
неплохо работает как-то, но... Ну, у меня не всегда тоже свистел, по крайней мере. Когда вот холодно, машина постоит, а мерзнет долго. Она меня засвистывает. Или чаще бывало на холостых оборотах. Засвистывала. Так что я думаю, у меня все получилось. Но ремня я буду менять в будущем. Да, ну это получается самый простой способ. Взять да поменять и, блядь. Не чистить, не драить. Но сколько они стоят, бля, лучше почистить. Посмотреть, если они нормальные, живенькие, можно поездить. Ну все, на этом все. Спасибо за просмотр. До встречи.